Краткое описание аппарата откашивателя корейской фирмы Seoul Pacific Comfort Golf 2. В комплекте идет сумка для транспортировки оборудования, сетевой шнур, сам аппарат, контур пациента и пояс. Интерфейс данного аппарата следующий. В нижней части лицевой панели у нас разъем для подключения контура пациента. Чуть выше функциональные кнопки. Кнопка начала терапии, кнопки вверх-вниз, кнопка ручного управления терапией, кнопка меню, кнопка подтверждения ввода информации. Сбоку у нас слот для подключения SD-карты. Сзади у нас воздушный фильтр, фиксатор трубки, когда не используется, можно сюда ставить. Аккумулятор, который идет в комплекте. На нем есть кнопка, которую можно проверить, сколько заряда осталось. Ниже у нас кнопка включения, разъем для подключения сетевого шнура, разъем для подключения датчика аксиметра и ножная педаль и интерфейсный разъем. Включим аппарат. Так, нажимаем кнопку меню, выбираем Settings, настройки, и можем выбрать режим, который нам нужен. Мод автоматический, ручной, перкуссии. Далее, чтобы выйти назад, нажимаем меню и выходим из меню. Чтобы заблокировать клавиатуру, нужно нажать одновременно кнопки вверх и вниз. Вот здесь символ появился того, что заблокировано. То есть теперь на нажатие не реагирует. Для того, чтобы разблокировать, делаем то же самое. Разблокировалось. Можно зайти в меню. В комплекте к аппарату у нас идет контур пациента, маска, бактериальный фильтр и переходник, адаптер.